Готовим салат-костер. Простые ингредиенты и понятный вкус. Сделаем морковку по-корейски или просто ее купим. Дальше возьмем болгарский перец и таким вот образом его разрежем, чтобы легче потом было нам нарезать соломкой. После приступаем к томатам и то же самое делаем с вялеными. Натираем любой сыр и берем мясо. Нарезаем на слайсы, а затем соломкой и обжариваем, не забывая посолить и поперчить. Приступаем к сборке салата. Посередине выкладываем майонез и посыпаем зеленым луком. И вот как красочно и вкусно получилось.